Обзор готового санузла и душевой 4 квадратных метра. Здесь у нас находится стеклянная раковина, стильная, дизайнерская. Вся сантехника скрытого монтажа. Дальше вся душевая у нас зона в плитке. На полу, естественно, тоже плитка, мозаика. Дальше идет инсталляция с полочками в мебельном исполнении. Полотенцесушитель красный, акцентный. А верхняя зона у нас из декоративной штукатурки. Также имеется подсветка в душевой зоне. И здесь у нас полочки из керамогранита для душевых принадлежностей. Вся сантехника, как я и сказал, скрытого монтажа. Также имеется у нас вентиляция скрытого монтажа, теневая. Обратите внимание, как стильно, классно выглядит.